В Норвегии живет семья, в которой каждое утро приходит необычный гость. Красавец-олень подходит к окну дома и терпеливо дожидается, пока люди проснутся. Такая привязанность дикого животного возникла неспроста. Однажды семья спасла ему жизнь. Оленье мясо – деликатес, и из него получаются вкусные блюда. Именно поэтому олени пользуются особым спросом у охотников. Когда оленя подстрелили охотники, добрые люди просто не позволили им убить зверя. Оленя забрали в теплый дом и ухаживали за ним до тех пор, пока он полностью не выздоровел. Красавца назвали Флиппин, что в переводе на русский означает «плакса». Такую кличку ему дали из-за того, что в глазах животного все время стояли слезы. Когда Флиппин выздоровел, его выпустили на волю. Но олень не забыл своих спасителей и с тех самых пор постоянно их навещал.